Они обладают одним из самых токсичных ядов на Земле. Я был укушен порядка 60 раз, после чего я ушел почти невредимым. А они все на моих руках, посмотрите. Один на моей шее. Затем я погрузил свои руки в гнездо с огненными муравьями. Боль была подобна тому, что я погрузил свои руки в кольцо огня. Последствие было просто печальным. Мои руки были опухшими в течение месяца, так же как и раздражение, которое до сих пор не прошло. Можно подумать, что я и так зашел далеко, но затем мы добрались до бархатного муравья, имеющим самое длинное жало на Земле. Он отправил меня в мучительные боли, приблизительно на 30 минут.